126-й мини-рассказ. Рэдьярд Киплинг. Рэдьярд Киплинг. Кот, который гулял сам по себе. Часть четвертая. The cat that walked by himself. Во время паузы произнесите услышанную русскую речь по-английски. Когда человек и пес. When the man and the dog. Вернулись с охоты. Came back from hunting. Человек сказал. The man said. Что дикая лошадь делает тут? What is wild horse doing here? И женщина сказала. And the woman said. Его зовут не дикая лошадь. His name is not wild horse. Больше. Any more. А первый слуга. But the first servant. Потому что он будет. Because he will. Перевозить нас. Carry us. С места на место. From place to place. Его зовут больше не дикий конь, а первый слуга. His name is not wild horse anymore, but the first servant. Навсегда. For always. И во веки веков. And always and always. Езжай на ее спине. Ride on his back. Когда отправляешься на охоту. When you go hunting. На следующий день. Next day. Держа высоко свою дикую голову. Holding her wild head high. Чтобы ее дикие рога. That her wild horns. Не зацеплялись. Should not catch. За дикие деревья. In the wild trees. Дикая корова подошла к пещере. Wild cow came up to the cave. А кот последовал за ней. And the cat followed. И спрятался. And hid himself. Дословно. А кот последовал и спрятал себя. And the cat followed and hid himself. В русском языке в таких случаях вместо self мы применяем возвратную частицу. Ся. Hid himself. Спрятался. Точно так же, как и раньше. Just the same as before. И все произошло. And everything happened. Точно так же. Just the same. Как и раньше, как до этого. As before. И кот сказал то же самое.
And the cat said the same things. Что и раньше. As before. А когда дикая корова? And when wild cow. Пообещала давать свое молоко. Had promised to give her milk. Женщине. To the woman. Каждый день. Every day. В обмен. In exchange. На замечательную траву. For the wonderful grass. Кот пошел обратно. The cat went back. Через дикие дремучие дебри. Through the wet wild woods. Помахивая своим диким хвостом. Waving his wild tail. И шагая. And walking. В своем диком одиночестве. By his wild lone. Точно так же. Just the same. Как и раньше. As before. Но он никогда не сказал. But he never told. Никому об этом. Anybody. И когда человек. And when the man. И лошадь. И собака. And the horse. And the dog. Пришли домой. Came home. С охоты. From hunting. И задали те же вопросы. And ask the same questions. Что и раньше. Same as before. Same. Такой же. Одинаковый. Женщина сказала. The woman said. Ее зовут уже не дикая корова. Her name is not wild cow anymore. А дающая добрую еду. But the giver of good food. Она будет давать нам. She will give us. Теплое белое молоко. The warm white milk. Навсегда. For always. И во веки веков. And always and always. И я буду заботиться. And I will take care. О ней. Of her. Пока ты. While you. И первый друг.
And the first friend. И первый слуга. And the first servant. Будете охотиться. Go hunting. На следующий день. Next day. Кот подождал, чтобы выяснить. The cat waited to see. Есть ли еще другие? If any other. Дикие существа. Wild thing. Которые пошли бы. Would go up. В пещеру. To the cave. Но никто. But no one. Но никто не двигался. But no one moved. Во влажные дикие леса. In the wet wild woods. Так что кот. So, the cat. Пошел туда сам. Walked there by himself. И он увидел. And he saw. Женщина доит корову. The woman milking the cow. И он увидел. And he saw. Свет от костра. The light of the fire. В пещере. In the cave. И он учуял запах. And he smelt the smell. Теплого белого молока. Of the warm white milk. To smell. Чуять, обонять, нюхать. Кот сказал. Cat said. О, мой враг. О, my enemy. И жена моего врага. And wife of my enemy. Куда делась дикая корова? Where did wild cow go? Женщина засмеялась и сказала. The woman laughed and said. Дикая тварь. Wild thing. Из диких дебрей. Out of the wild woods. Уходи обратно. Go back. В дебри снова. To the woods again. Ибо я заплела. For I have braided up. Мои волосы. My hair. И я убрала. And I have put away. Волшебную лопатку. The magic blade bone.
И мы не имеем. And we have no. Больше нужды. More need. И у нас больше нет нужды. And we have no more need. В любых друзьях. Of either friends. Или слугах. Or servants. В нашей пещере. In our cave. Either. Любой, каждый. Кот сказал. Cat said. Я не друг. I am not a friend. И я не слуга. And I am not a servant. Я кот. I am the cat. Который гуляет сам по себе. Who walks by himself. И я желаю. And I wish. Войти. To come. В твою пещеру. Into your cave. И я хочу войти в твою пещеру. And I wish to come into your cave. Это конец 126-го рассказа. Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Take me back to a place where...